Дроп-топ, Бенз, откидной вверх, без башки. Что это за звук нахуй? Что, блядь? Время 7 нахуй. Че, ёбнулся? Нет, если я окажусь в кринж ТикТоке, я больше никогда нахуй. Тебя стучат, открой нахуй. Блядь, так хочется шутку про маму пошутить. Так хочется шутку про маму сейчас. Просто ваша мама рвется ко мне. Извиняюсь. На твоей маму уже пошутили. Охуел так пиздить? Осуди, а что осудить? Похоже, у одной из обезьян появился план. Она справилась с поставленной задачей. Это говорит о высоком уровне интеллекта, ведь шимпанзе пришлось обдумывать проблему и использовать воображение, чтобы мысленно представить возможные пути ее решения. Последнее усилие. Ой, что, блядь, что это пиздец, это чего нахуй? Как бессонница в час ночной меняет нелюдимая облик твой.